Добрый день всем, дорогие друзья! Кто впервые зашел, меня зовут Людмила, я живу в Дагомысе, это 12 километров от Сочи, и сейчас я иду на море, и вас хочу взять с собой. Я думаю, вам будет интересно, вы посмотрите и зададите вопросы. Девочки, а очки в какую цену у вас? Да, самые простые, дешевые. Ну, самый дешевый. Ага, увидела вот цену 500 рублей, самый дешевенький. Ага. Ну да, чтобы не жалко было потерять. Именно вот такие. Доброе утро. Доброе утро, Вот дорогая. хорошей вам Здравствуйте. торговли, Спасибо. бизнеса. Спасибо огромное. Потому что Самое. вы добрые, поэтому к вам и идут. Спасибо огромное. Дай Бог вам хорошего дня желаю. Цены не спрашиваю. Ты мне сказал, цены не спрашиваешь. Цены спрашиваешь, а ничего не покупаешь. Я говорю, Слышишь? А я говорю, я куплю. Доброе утро. Персики, скажи, пожалуйста, 150. А какие у вас красивые товары, яркие? Да, красивые. Ага. Много, я смотрю, у тебя этих приправчиков. Вот. Можно, да? Посмотри, желательные есть у нас тоже. Орешки. Такие орешки, стаканчик. Можно, да, и зайду? Сувениры. 100 рублей. Да, вот не буду проходить. Бабушка уже вошла, да? Муж больше всего нравится, знаете, как я покупала? Ой, она говорила, вот это вот, я вообще здесь живу. Но вот это вот эти маленькие. Сколько она стоит? Да, они такие 50 рублей. Еще, знаете, вот там было Дагомыс написано. Ну, еще раз удачи вам. Так что вот совершенно верно, что вот с этих соображений, что все есть, вот все абсолютно. Вот. Я вот эти повязочки люблю, они тоже есть. Сувениров просто. Вот этот купальничек сколько, скажите? Уже едут искатели. Какая-то салатыка. А вы такая красивая, фотогеничная. Вообще вы меня если меня погодите, потом я зайду спрошу. Слоны. Чего тут только нету? Вот так. И коты. Даже не знаю. Ну, все, что можно нашла. Сами смотрите. Да, хорошо. О, 29, наверное. Вот так вот. Правильно вы подсказали. Я не знаю, куда идти. Вот панамочки есть такие. А вот вообще полотенчика. Полотенчиком вверх, вниз, родственникам полотенце есть. Вот смотрите, как здорово сделано. Потому что не все же выставишь на улице. Ну, это улица сейчас вообще закрыта. Запретили, да? Это здорово. Ловец слов. Очень красивые. Ловец снов, да? Да, приходят, Здорово. спрашивают. Ух, здорово, 600 рублей. Ну, хочу сказать спасибо вам большое, потому что вы просто разрешили нам снять. Это важно. Ничего страшного, заходите. И магнитики. Ой, люди, что нет? Заходите, Заходите, пожалуйста, заходите. сувениры. Сейчас я... Что вам держит? Тоже есть. Ресницы красивые. Это 8 утра.
Море спокойное, тихое. Идем дальше на дикий пляж. Все меньше и меньше должны выглядеть. А там дальше вот уже к повороту будет нудистский пляж. Вот такой белый пароходик у нас катает 500 рублей в час. Девушка, зачем ты в кофте садишься в воду?